Итак, долгожданный костер. И для меня долгожданный, и для вас. Слишком энергозатратно это дело. Костер. Надо дойти до леса. Найти место. Сегодня еще ветерок. Ну, такой средненький. Но вот я смог что-то разжечь. Если так горит, то будет и лучше гореть. Наверное, по крайней мере, я на это очень надеюсь. Ну, то есть, надо найти место. Дойти, до леса сначала, потом найти место, потом расположиться. Короче, это все очень энергозатратно. Поэтому как бы даже когда хочется и погода позволяет, а ты проснулся в 4 утра, в 4 часа дня. Сначала в 4 утра, потом уснул, потом в 4 проснулся. Вечера даже, да. И как бы уже идти костер сжечь, ну, ты не успеешь просто. Хотя уже и день стал немного длиннее. То есть уже в 5 не темнеет, уже хорошо. Сегодня я не брал котелок, не брал никакую еду, только чай с конфетками. Ну и, собственно, сегодня я не так далеко от дома отошел. Прям совсем недалеко. Так, ну что-то вот горит. Видите, ветер. Сейчас вот я, наверное, не буду вмешиваться в костер. Будем наблюдать за тем, как он разгорается. Поскольку ветерок, он может, конечно, помочь чуть-чуть даже. Раздует. Ой, что я сижу-то на корточках? У меня же есть тубаретка. Все никак не привыкну к этой тубаретке. Вот к этой. Замечательно сидим. Да, звуки огня поистине завораживают. Сегодня дров, вот все, что вот оно горит, все, что тут есть, это все. Ничего я с собой не брал. Я, по-моему, даже пилу оставил дома. Так, надо кружку поправить.
Однако хорошо горит. Ну, что-то, мне кажется, кружку я далеко поставил. Совсем не в ту степь. А сегодня прям хорошо. Надо, наверное, будет слегка поправить дрова. А так-то шикарно. Че, у нас чай не кипит еще? Да, кстати, продам оригинальную бутылку из-под Кока-Колы. С оригинальной крышкой. Начальная цена 1300 рублей. Пишите в комментариях. Почта, все, пересылка за вас счет. Я уже завидую человеку, у которого есть оригинальная бутылка из-под Кока-Колы. Вы чё, это же культ. Как же мы без Кока-Колы? Вот, приходится хоть бутылки сохранять. Погода прекрасная. Настроение тоже огонь. В общем, все здорово сложилось. Костер горит. Тепло, хорошо. Правда, я несколько раз опять уронил телефон в снег. Я не знаю, что с этим делать. Ну как, я не знаю. Я уже придумал. Я, когда этот старый у меня с экраном вот это вот все случилось, когда я его раздолбил, носил в ремонт, и мне сказали, что типа он будет стоить там чуть ли не десятку, ну 6 что ли или 8, но это абсурд. Вот. Но я решил, что я его сам сделаю. Куплю за 1000 экран и сам поменяю. Так, ну что, чай, наверное, можно Поэтому уже... и буду снимать со старого телефона. Вот это к чему Пакетик сказано. можно забрасывать, я думаю, да, уже кипит. Так, а где мой чай? А, вот он. Нашел. Еще горит. Вот сейчас ветерок, он, кстати, он раздувает, и как бы все нормально. Даже подозреваю, что получится сжечь полностью дрова все, которые я принес из дома. Оторвал руками тут вот эту фиговину.
Собственно, вот такой вот пейзажик. Вон там дорога, вон там солнце. Так-то тепло сегодня. Ветер только. Гори, гори ясно. Ну, сегодня я доволен. Костерок хорошо горит. Я бы даже сказал, прекрасно. Ну, вот с этим запасом дров, с этим моим настроением, что по большому счету ничего не охота. Я имею в виду, далеко идти неохота. Вот. Еще шает. Блин, куда я сяду, туда и дым дует. Да что такое? Как специально. В шевелении дровишек есть толк. И толк немалый. Того и глядишь, все сгорит, то, что я принес. И не оставлю здесь половину дров, как это бывает. Ну, кстати, все реже и реже бывает так, что прям много дров остается несгораемые, не сгоревшие. Вот вполне себе классно горит. Главное, надо понимать, чувствовать момент, когда стоит вмешиваться в костер. Там что-то шевелить, не шевелить, подбрасывать. А когда этого делать не стоит. Ну, опять ветерок задул. Как я уже говорил, ветерок подобный в подобной ситуации, он вполне себе помощник. Да. Так что и красиво все горит. И опасности мы никакой нигде не создаем. Да. Он сам корректируется, как ему надо. Чай допить, что ли? Лучше чая с конфетками на природе ничего не может быть.
Я готов все отдать за чай с конфетками на природе. Ну, с кашей это вообще идеально, конечно. Ну и просто чаек изумительно. Да, с телефоном вот так решил. Я подумал, что это будет вполне себе рационально использовать старый телефон при съемке. Ну, у меня нет никакой нужды сейчас покупать что-то, какую-то технику, видео, там, камеры какие-то, что-то. Вот. Поэтому я решил, да, вот так. И плюс к тому еще на том телефоне есть костерок. Да. Я не могу его вытащить оттуда. Я уже, по-моему, рассказывал об этом. Вот. Он там есть. Поэтому я надеюсь починить телефон старый. И будет еще один костерок. Ну, имеется в виду старый костерок. Уже старый, уже я не помню даже какого числа все это было, какого месяца, не помню. Вот. Поэтому, да, есть стимул некоторый починить телефон. Ну и как бы это недорого. Вот. То есть все будет, но не сразу. Что касается, сколько мне еще костров осталось, ну, по зиме, сколько я планирую, тоже ничего не планирую. Если не будет лень, то будет сейчас все-таки, наверное, больше костров. Вроде погода налаживается. Ну, блин, ветер этот, непонятно. Но все-таки погода налаживается. Вот видите, я изобрел новый способ тушения костра. Малоэффективно, но довольно-таки бодро получается. Все равно вот приходится руками присыпать. Ну вот чё бы нет, вот почему нет? Какая разница? Главное затоптать его, затушить. Вот. И думаю, что еще на это место вернусь обязательно. Поскольку от дома недалеко. И здесь вполне себе тихо и красиво. Так, ну вроде все. Мороз, солнце, день чудесный. Что-то маленько трещит из-под снега. Ну, вот тут уже гореть-то точно ничего не сгорит. Ну, давайте туда прогуляемся, что ли. Да, еще. Что тут февраль, март. Очевидные вещи, да, говорю. Это я к тому, что когда вот это все это будет таять, начиная где-то к середины марта, я думаю, то уже придется костры приостановить на время, до лета, по крайней мере. А там пожароопасный сезон, тоже непонятно с этим. Но я могу сказать, подведя, так сказать, зимние промежуточные итоги, зимние именно, зима удалась вполне. По кострам так вообще это идеально. Да и на велосипеде я катаюсь вполне себе. Я ничего не записываю толком, потому что, ну, смысла нет. Далеко я не езжу сейчас, как бы, ну, сами понимаете. Так, сезон не закрывал, и я катаюсь, и нормально все. А там по 5 километров снимать я не вижу в этом смысла. Поэтому как бы вам придется поверить мне на слово, что сезон я не закрываю. Я не каждый день, конечно, езжу.
но езжу. Так что такая вот история. Ладно. Поехали домой. Да. Красота. Народ сегодня шибко не орал, что не может не радовать. Вот. Солнышко прям. Я с прошлого костра, когда домой пришел, у меня лицо красное было все. И я так подозреваю, вообще не от костра, а как будто я как сгорел, как будто лицо. Я понимаю, что это бред, но вот ощущения были именно такие. И сегодня солнышко так, ну я не скажу, что припекает, но оно есть. Вот сейчас вот костер все сложилось, все потушил, и ветер вроде как притих. Да нет, так же дует. Но он сегодня был нашим союзником, ветер. Так что, ладно, всем спасибо. Катайтесь на велосипедах, ходите в походы, в мини-походы, как это, бушкрафт, вот это вот вся история, потому что, как бы, ну, это надо, это для здоровья, это для души, для душевного здоровья в первую очередь. Потому что так посмотришь на людей со стороны, они все какие-то загруженные, все какие-то что-то тебе делать нечего, там ходить, эти костры, этот велосипед. Ужас, чё. Вот нечего тебе делать и все. Вот мы-то вот все заняты, а вот тебе-то нечего. Конечно, вы заняты, вы сами в этом виноваты. Вы не то, вы, как это, сейчас формулирую, вы не по доброй воле заняты. Вы вот из себя корчите, что вы заняты, и вы такие молодцы. Если бы вы могли, если бы у вас была возможность, вы бы тоже ходили в лес, жгли костры, ездили бы на велосипедах. Но у вас возможности нет. Вы заняты не потому, что вы такие молодцы, а вы заняты, потому что вы сами в этом виноваты. Да. Сомневаюсь, что до этого момента видео досмотрят те, кому это адресовано обращение, но тем не менее, да. Вот. Ладно, погнал я.